Так бывает. Ютятся в однушке, за обедом делят котлету, спят на стареньких сбитых подушках и проводят за городом лето. Босоногих дочурок лелеют, круглощеких сынишек рожают и живут, ни о чем не жалеют. Просто любят и оберегают. А бывает совсем по-другому. Два авто, трехметровая ложа, пес породистый бродит по дому, каждый шаг дорогого дороже. В жизни стали для многих примером ни родные, ни нужные души. И давно уж не помнят, наверное, как любили друг друга в однушке. Что ж ты, жизнь так устроена странно. Видно, счастье не там, где вкуснее. Пустота не в дырявых карманах, а в домах, где душой беднеют.